Александр Блок. Я вырезал посох из дуба под ласковый шепот вьюги. Одежды бедны и грубы. О, как недостойны подруги! Но найду и нищей дорогу. Выходи, морозное солнце! Проброжу весь день ради Бога. Вечеру постучусь в оконце. И откроет белой рукою потайную дверь передо мною. Молодая, с золотой косою, с ясной, открытой душою. Месяц и звезды в косах. Входи, мой царевич приветный, и бедный дубовый посох заблестит слезой самоцветной.